Всем привет! В данном видео я расскажу, как смазать дверцы шкафом или что-то еще. В последнее время дверь начала скрипеть, ну, периодически, да, скрипит, вот видите. Ну, это как. Так, и для таких целей будем использовать WD-40. Ну, о нем все вы знаете. Там вот есть наклеена такая трубочка, которую мы сюда надеваем. Берем грязь. Так, ставили трубочку. Так, и аккуратненько. Брызгаем туда. Аккуратненько брызгаем петлю. Так, конечно, осторожненько. Чтоб аж язык сопился. Бывает, прошу прощения. Так, чуть-чуть отодвигаем белье, чтобы не попасть. Так, теперь все это дело скрипеть не должно. WD-40 можно найти в любом строительном магазине. Ну, или в хозяйственном магазине часто бывает тоже. Вот, и, то есть, указано, устраняет скрип, вытесняет влагу, очищает, защищает от коррозии, освобождает заржавевшие и заклинившие механизмы. Тут 200 мл. Ты взял, огнеопасно. И вот тут указан перечень работ на работе быту, для чего можно поменять. Совет банальный, простой. Вы скажете, что за банальный совет, там это же, изи. Но тем не менее, то есть повторение может учения, может кто-то для себя усвоить что-то новое, для кого-то это просто повторение. Подписывайтесь на мой канал, впереди много интересных видео, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. Всем крепкого здоровья, всем удачи, всем пока.